У рамках робочого візиту народний депутат України від опозиційного блоку Наталія Королевська зустрілася з громадськістю слов'янська формування комітетів у Верховній Раді, проблеми слов'янського курорту, перспективи розвитку міста. Ці та інші питання обговорили під час зустрічі. Народного депутата перш за все цікавило, які завдання перед владою ставить громадськість. Я уверена в тому, що ситуацією можна змінити, і що наступний рік він, конечно, для всіх нас являється екзаменом. потому что какими бы мы ни были народными депутатами семи пядями во лбу, а депутатами, как оппозиционный блок, как мажоритарный кандидат вот здесь в округе мы стали благодаря вашей поддержке. Поэтому первое вот, что на встрече я хотела бы это услышать от вас те задачи, Ті домашні завдання, котро ви поставите перед нами, як перед опозиційним блоком, зацікавило громадськість і формування комітету Верховної Ради з питань соціальної політики. До нього повинні поступати питання соціального значення. Наразі Наталя Королевська увійшла до цього комітету. Ви знаєте, що з апреля місяця ви зв'язане з людьми ви вашлі в кожний дом. Не кожен депутат, який в комітеті Верховної Ради. он может, он общается. И вам сложно будет бороться с этим пониманием, что такое на сегодняшний день на нашем Юго-Востоке. Вот идет война, в какой сфере. В какой беде мы очутились? По окончательным данным, всего 8 человек в Комитете социальной политики Украины. Ну, для примера, например, в бюджетном 50 человек, там финансовая банковская деятельность 40. Ну, оппозиция решила ничего не давать, поэтому я один член там комитета. Могу сказать честно, то есть это была и моя позиция, потому что участвовать в их там распределении ресурсов и всего остального мы не будем. Я буду исключительно выполнять там контрольную функцию, инициировать проекты, общаться с общественностью. Я рекомендую, давайте мы с общественным советом города Славянска, с общественностью Славянска подпишем как бы можем меморандум взаимодействия. Наибольшая увага до питання розвитку Славянського курорту наразі для Ніці державою виділено 2 мільйони гривень. Для освоєння коштів потрібна взаємодія із місцевою владою. За словами Наталії Королевської, до Верховної Ради подано законопроект, за яким слов'янський курорт повинен підпорядковуватись Києву. 2 миллиона гривен будет выделено на Славкурор для того, чтобы провести там ремонт, хоть какое-то восстановление. Это те деньги, которые идут от военных за то, что они там проживали. То есть Министерство обороны с нами согласилось, тоже подписали эти документы. Но процедура происходит следующим образом. Деньги из ну, казначейства уходят на область, область их отдает на город, а город дальше должен рассчитаться со Славкурортом. Директор Славкурорта встретился с исполняющим обязанности мэра города, предоставил ему все документы он перед этим был у замгубернатора тут подтвердил согласился этот приехал к мэру я тоже позвонила этому его мэра но увы его мэра сказал что напишет письмо в профсоюзы чтобы они оказали помощь ну мы знаем что профсоюзы помощь Давно обещают оказать, пока ее еще не было. Солод зарегистрировал законопроект в парламенте, он уже зарегистрирован, чтобы придать славкурорту государственный статус. И чтобы славкурорт, так также как в свое время лагерь Артек, полностью был под контролем государства, и чтобы 100% путевок славку курорта выкупало государство и распределяло через общественные организации инвалидов, ну так, как это было вот в алгоритме с э, лагерем Артек. Эти деньги по подчиненности, оно перечисляет на облдыш администрацию, но мы не есть частная лавочка, и казначейство контролирует прохождение платежей. Облдыш администрация готова спустить их по подчиненности, то есть на вас. А почему-то товарищ Зонтов или Зонтов считает, что он некомпетентен, что мы не подходим ни под какие-то каноны, и тем не менее эти же 2 миллиона, они абсолютно просто проходят через вас, как через сито. и, кстати, город от этого выиграет. Это же оборот. Это же это же зарплата. Вы тоже можете решить часть вопросов. Это экономический вопрос, экономическая выгода. И почему Зонтов? Принципіально не лабіруйте этот вопрос. Вот щом дело. Отже, перспективи розвитку міста залежить від тісної взаємодії між місцевою та центральною владою. Важливо мати у місті ефективну команду антикризових топ-менеджерів, каже Наталія Королевська. Запропоновано розробити сумісний план роботи на 2015 рік. Головна мета відновлення слов'янська. І це має бути відображено у бюджеті наступного року. У Слов'янська є шанс. Цим шансом потрібно використовуватися.